карта есть скидочная. Размагнитилась, что ли, карта у вас? Своей вам сделаю. Вас 20 рублей 5 копеек. А это сколько процентов скидка? Он же не показывает. Ну это накопительная же, А вы да? какую брали-то? Ну я не помню, вроде накопительную брал. Ты накопил уже, мужик, накопил! Я по кредитной карточке просчитаюсь, я просто летаю очень часто, мне надо полететь. Пусики, давай быстрее. Еще раз. Ты ж урод, Надя, 20-ку, давай уже, иди быстрее отсюда уже. Молодой человек, я достаточно зарабатываю, чтобы оплатить свои покупки, понятно? Вот если ты тупая, блядь, овца, то ты тупая, блядь, овца. Нахуй ты, сука, полез, блядь, а? Ты пиздец персонаж, блядь. Вон туда залезь аккуратно. Туда вот залезь аккуратно, у тебя места хватит, блядь. Слушайте, молодой человек, Что? а вы можете эту сливу сейчас съесть? Съесть. Я никому не скажу. Ну так она же не мытая.